Йоу, друзья, всем привет, с вами Итан, мы начинаем проходить игру Spec Ops The Line. Спасибо за поддержку, за лайки, за все хорошее. Поехали. Оу, oh, yeah. Давайте поработаем с Гатлингана по этим ребятам, которые нас преследуют. От души. Один ушел. Слышны крики падающих спецназовцев. Блин, да сколько же их здесь будет? Оу, эпично, согласитесь. Немножко пушка наша охладилась, и мы можем дальше жарить. Жарить просто. Да хренище, неважно, сколько их здесь. Они все наши. Ну, мы не знаем, кто такие эти ребята. Но обязательно узнаем впереди. Нас ждет впереди война. Причем не простая, а очень жестокая, поверьте мне. И тем более в таком необычайном антураже засыпанного песком Дубая. И также мы узнаем, как и почему это все произошло. Замедляемся. Главное, чтобы нас винтом не задело. Охренеть, да? Это был флешбэк из прошлого, скажем так. Точнее, из будущего. Я неправильно сказал. А то, что произошло раньше, мы сейчас узнаем вместе с вами. Is John Conrad the greatest man I ever served with? Well, I don't know. There was this one time in Kabul when he dragged my bleeding carcass half a mile to an evac chopper. So maybe I'm biased. But the facts don't lie. The man's a fucking hero. Remember when the first storms hit Dubai? You're probably all safe and sound at home watching TV. Well, Conrad was leading the damn 33rd out of Afghanistan. Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac. But all you did was send a check. Rumor is Conrad was ordered to abandon the city. He defied that order, and the 33rd stood with him. Now, the official story is still hazy about what happened next. All we know for sure is that the storms got worse. Much worse. Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city. That was 6 months ago. Then, 2 weeks ago, we picked up this transmission. This is Colonel John Conrad, United States Army. Evacuation of Dubai ended in complete failure. Death toll. Мы играем в роли бойцов специального отряда Дельта. Наш персонаж зовут Капитан Уокер. И мы вместе с нашими отважными бойцами
Отправляемся на поиски 33-го батальона и Джона Конрада. A local airborne insurgency has infiltrated the U.S. zone designated as my pants. Sir. Shut up, jackass. Gentlemen, welcome to Dubai. Yep. Still dead. Yet to be seen, Sergeant. You got a lock on that transmission? Yes, sir. About 800 yards away. Then we're 800 yards away from seeing who's more full of shit. You or intel. Wow. If I wasn't a hardened killing machine, I might have hurt. All right, remember, this place has been designated a no man's land, which means we're not supposed to be here, so let's do this by the books, okay? Roger, Dodger. Okay, grab some cover. Ну, друзья, как вы видите, Дубай полностью занесен песком. Это такая катастрофа планетарная, можно так назвать. Ну, локального, конечно, характера. И мы видим с вами дорогу, по которой эвакуировались все жители и вообще все-все-все, кто мог это сделать, которая просто стоит в таком тупике. Так, трупы. Впереди трупы. Война вообще страшная штука. Наших людей зовут Адамс и Луго. Все мертвы. Че, давайте спускаться? Наконец-то. That's enough, Lugo. I'm just keeping it light, boss. Yeah, I don't need light. I need you focused on the mission. What mission? We're basically poking a dead dog with a stick. Whoa. We have our orders. Ладно, сейчас я немножко ознакомлюсь с управлением. Чуть своего не подстрелил тем временем. Hey, did you guys hear that? You fucking with us? I am hurt that you'd even ask. Да-да, много убитых, потерянных душ. Hey, anyone out there? Doctor says what? Leave it alone. No one's out there. Верблюд, которого просто съели изнутри. Прям как меня. Are you taking his side now? When he's right, he's right. Hey, command wants us to look around, we look around. I don't know. Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves. Think of it as a paid vacation. Well, for future reference, I prefer my beaches with a 3-to-1 sexy lady dead body ratio. Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth? No, I do not, sir. I find it messes with my rhythm. This is Colonel John Conrad, United States Army. You know, it does feel like we're doing much. Yeah. Someone should see how sexy I've been. Failure. Oh, this looks like the place. Trapped in the storm. Yep, this is what we're looking for. Whatever. Охренеть, ну здесь и кровище. Давайте возьмем первые разведданные. Any idea who? My name is John Conrad. Commander of the... Так, меня зовут Джон Конрад, я командир 33-го батальона, муж Элизабет, отец Джереми. Если вы это слышите, сомнений нет, о дезертирстве 33-го уже стало известно. Я провалил задание. Больше того, я подвел своих людей. Если найдете кого-то из них живыми, знайте, они ни в чем не виноваты. Как командир, я вынудил их остаться в Дубае, вопреки приказам. Виноват только я. Похоже, 33-й батальон дезертировал. И мирным людям он не помог. Body looks fresh.
It is. Свежий труп. Worse, he's 33rd. Who did this? Probably the same people been ghosting us. That doesn't answer the question. Don't worry. I think we're about to find out. My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors. Why? So you can kill us too? Question and G. Magath Mizan Mamraj. You speak Farsi? Maybe we can understand each other. Эти ребята не хотят, мне кажется, по-мирному решить вопрос. Оу, е! Такое веселое начало. Блин, у нас огневой контакт первый, причем такой не особо приятный. Он еще один. Оу, е, хедшот сделал. Блин, а мне надо пистолет было поменять на УЗИ. Так, под огнем, друзья. Воу. Блин, чертовски тяжело попадать. Ну ладно, мы с этим, я думаю, еще справимся. Подучимся. Ну такая игра, скажем, не прощает тебе малейших ошибок. Вообще-то тактический шутер считается, но... Щит. Мы должны приказать своему человеку, он вырубит его. Оу, oh, е. Yeah. Еще и взорвал. Привыкайте, нам придется частенько именно такие моменты решать. Оу, oh, е. Yeah. Да, здесь будет жестокость. Как я уже и говорил. Приходится убивать. А мы-то шли с миром. Что-то нехило так рвануло. Тут еще постанция замешанная. Мне кажется, надо ребятам помочь. Погнали. Воу! Так, пускай они подавляют. Воу! Не ожидал, но хедшот я сделал. Так, у нас гринок нет. Стараемся особо... Ух, ты откуда вылез? Так, ребята, с этим разберитесь. Патроны здесь есть какие-нибудь? Хоть что-нибудь? Нет, ни хрена нету. Тут, кстати, и бочка была. Ну ладно. Мы на месте. Alpha, if you can hear me, we're approaching your position. Oh, fuck. Thank fucking Christ. I think Martin's dead. Are you hurt? Is anyone else with you? There's four of us.
We're okay, but we're running out of ammo. Can't keep them back for much longer. Okay, stay cool. We're almost there. What do we got? Our guys are pinned down in the fuselage. We ain't been spotted yet. Might want to equip silencers. Good call. Take them out before they see us. Так, также есть возможность использовать глушитель. Блин, я же вроде глушителя одевал. Окей. Блин, какой плотный огонь. Готов. Там стигнотометчик. Ладно. Я в любом случае, даже если не требуется, мне нравится с глушителем работать. По возможности. Блин, как их много. У нас есть вообще гранаты? Что-нибудь в этом духе. Могу только пока что укрываться за укрытием. Так, вверх, вон уже он золотой. Готов. Блин, крайне тяжелая зачистка. Оу, е. Дробовичок. Оу, е. Так, пожалуй, мы... Да не, не будем мы на калаш. С Узиком побегаем. Тем более, сейчас у нас будет зачистка. Что у нас здесь? Разведданные. Давайте тоже возьмем его. И почитаем, послушаем. Так, пилот. Шасси убрали, слава богу, идем домой. Не знаю, погода не фонтан, может подождем. Не выйдет, люди столько бабла заплатили, чтобы свалить побыстрее. Так, если не полетим, нас порвут. Это не сдвиг ветра, господи, что это, песок. О, черт, твою ж мать, все, уходим вверх, вверх, и отказ двигателей, собственно говоря, и трагедия произошла. Оу! Ребята явно не вовремя вылезли. Так, один готов. Заходим с фланга. Охренеть. Ему просто голову разорвало. Оу, е. Да как красиво это получилось. You're gonna have to talk fast, boss. He's fading. We're here to help. Just stay with me, all right? Forgive me. Doc McPherson. You gotta find him. We will, but I need you to tell me where they took him. They took him to the nest. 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 All right, good. And what about Conrad? Is he still alive? God damn it. Буквально на наших руках умер боец. Not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters. Yeah, well, our mission went from recon to rescue the minute we found U.S. soldiers butchered. Fucking orders. I like it. Orders ain't worth following if it means leaving people to die, Lugo. Conrad's still alive. I think he is. I know he'd agree with me. Tracks end here. Guess this is the nest. Yeah, it's quaint. Very post-apocalyptic. Just don't get cocky. Remember, these guys already took out four soldiers and kidnapped another. Ну что, друзья?
Глава 2 Дюна, мы ее пройдем уже в следующей части. Надеюсь, вам понравилась эта серия. Всем пока, увидимся в новых прохождениях.